именины, именины у Володи, Тани, Нины, у девчонок, у мальчишек, нет, у наших детских книжек. Каждая весна приходит к нам не только с солнышком, но и с днем рождения детской книги. Этому празднику уже более 70 лет, а впервые день детской книги отметили в Москве нет, в 1943 нет. году. Шла война, и чтобы поддержать ребятню, русский писатель Лев Косиль предложил устроить для детей всей столицы большое представление. И тогда по всем всем улицам писали объявления. Дорогие дети, приглашаем вас на праздник в Кремль. 23 марта взволнованные дети, голодные, холодные, в рваной одежке, все пришли в Кремль. И долго ждали, что же такое интересное их ожидает. А там их ожидала встреча с писателями, театрализованные представления, интересные рассказы про книги. И этот праздник тогда, в годы войны, был настолько интересен, настолько он был э, хорош для детей, что решили тогда этот праздник необходимо отмечать каждый год. Сейчас все иначе. Любую книгу можно купить или взять почитать в библиотеке. И книжкины именины празднуются куда масштабнее. На сей раз Саяногорск отметил их большим марафоном – «Книга в моей жизни». Победители определялись в трех номинациях. Фотоакция «Пойман за чтением», конкурс статей о значении книги и художественного чтения. Не знаю я даже, как вам и сказать, Наш Вова на днях научился читать. Спит с книжкой в обнимку, все Точно, пролет, проснется и тут же ко всем пристает, прочтет два-три слова и просит проверь: он, гордый такой, я читатель теперь. Торжественный итог недели детской и юношеской книги был подведен накануне в Центре детского творчества. Так, в номинации «Время читать» первое место среди старшеклассников завоевала Евгения Сильчева. Самое художественное чтение среди младших школьников показала Катя Бушлина, а среди дошколят – Алена Позднякова. В номинации «Фоторепортаж» жюри особо отметила работы Вероники Гусаковой, признав ее победителем. А лучшую статью о роли в жизни книги и библиотеки написала Алена Анохина. Все победители и призеры получили в награду грамоты и, конечно же, литературу. Obrigada. Uh -huh.